Да, с вами Мини. Извините за такой голос, просто немного охрип. Сегодня мы играем в игру, где мы должны спасти с вами котиков. Игра довольно, наверное, уже давным-давно, наверное, уже никто не играет, но здесь есть люди. Пошлите. Я в эту игру уже играла, и по мне она очень прикольная. Мы с братом играли, у него есть тоже YouTube канал, и называется он Попкотик. Ой, вот. Так. Так. Ой, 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 ой. Я умерла. Так, подождите. 5 секунд. Все. Так. Подождите. Все, продолжим. Вот так. Ай. Блин. Надо было как девочка поступить. Ладно. Пошлите. Опа. Обычно, когда я играла с братом, я с первого раза проходила. Нет, пожалуйста, нет. Ай. Если что, ребята, я буду чуть подкашливать, потому что у меня охрип чуть-чуть голос. Обычно мне удобно играть с первого лица, но так вам будет неудобно. Из-за этого я проигрываю. Сейчас я вам покажу, как я играю с первого лица. Все, мы уже на первом лице. Вот. Если мальчик стоит. Нет, подождите. Нет, не съедайте. Вот так. Все, смотрите. Совсем чуть-чуть осталось. Главное не упасть. Вот так. Опа. И вот наш поп-котик. Вот так он выглядит. Относим. Я в эту игру играла, можно понять по монетам, потому что когда вы заходите в эту игру, то вам дают либо 30, либо 30 монет, либо 50. Ну, откуда у меня 205? 205? Я просто перезаходила в другой режим каждый раз. Здесь кости у нас. Опа. Вот так вот дальше у нас. Все, второй котик у нас есть, ура! Сейчас мы идем с ним. Спасибо, вы сохранились 2, осталось 5. Пошлите. Так, ребята, извините, но мне надо вот так вот, от первого лица. Мне так удобнее. О, вот синий. Взять. Вот. Все. Нет. Блин.
Я забыла. Я играла, но забыла, куда идти. Сюда. Ой, точно размазал? Нет. Так. 5 секунд. Сейчас в эту идем. Идем. Сейчас опять в эту. У меня есть младший двоюродный брат, и он говорит, что где-то здесь есть какой-то проход. Но я не знаю где. А, вот. Но я всегда проходила так. Хоть там и вот эта вот стенка стоит. Вот. Но я все равно проходила. Не знаю, что там было. Вот это дверь. Так. Сейчас мы с вами пойдем в туалет. Спасибо. Вы сохранили 3, осталось 4. Так. Теперь нам надо в туалет. Ну, в смысле, здесь в игре есть туалет. Меня окружили, мама. Мама, помоги мне. Туалет. Как? Я помню, как можно было залезть. О, все, залезли. Так, вот так. Здесь все у нас вот так. Ребята, извините за молчание, это просто мое первое видео на YouTube, и я чуть стесняюсь. Так, теперь нам надо сюда. 5 секунд. Так. Берем. Берись. И. Где он? Сейчас заново пройдем. Потому что я его взяла и обратно бросила. Спускаемся. Туда не надо. Все. Забираем. Здесь. Ой. Блин. Заново. Мне нужно заново его пройти. Зачем мне фиолетовый ключ? Мне нужен опять туалет. Сейчас найдем туалет и пойдем. Сейчас. Так, ребята, давайте чуть попозже. Сейчас я потом приду. Я тут там. Так. Ой. Поняла, что здесь. Здесь надо наступать на правильную плитку. Так. Начнем. Ой. Так-то правильно. Или нет? Нет, значит, что правильно. Ай. Так. Сюда.
сюда. Сюда. Ладно. Берем. Ура, мы спасли его. Так. Так, у нас уже 4. В туалете, туалет мы прошли? Туалет вроде нет, туалет мы не прошли. Набегут. Ай! Нет, забрал. Ладно. Идемте. Ай! Я ударилась. Уходим. Все. О. Так. Давайте вот так. Ай, блин. Вот так. Если что, не обращайте на звуки, которые на фоне. Это просто я сейчас в гостях. Вот так. Все. Едем. Ай! Давайте попробуем с первого лица. Вот так вот. Ой. Ну. Ай. Ой. Я хотел прыгнуть. Но никак кого-то добавлять. Не знаю, кто это был, но я, кажется... Ура! Я спасла уже 5. Я спасла уже 5. Осталось, который посередине и в туалете. В туалете мы были, но... Минус. Ай! Нет. Нет, не гоните за мной. Нет, я не сладкий. Где туалет? Нет, иди отсюда нафиг. Меня съели. Идемте. Помогите мне. Туалет! Как тут зайти? Вот. Жить.
заходим. Ой, у нас 6 таких. Сейчас подождите, мне надо включить звезд. Быстренько. Раз, два, три. Остался последний котик, поэтому давайте. Нет. Так, он где-то посередине. Красный. А, красный точно, туда нельзя. Там будет собака. Ищем. Нет. Нет. За мной качок. Вот эти шорты оденешь, потому что Хорошо. там в комнате возьмешь у них одну попей себе. И здесь Хорошо. взяли, да? Хорошо. Все, yes. Все. Вот так вот. А с вами была я, Мини. И всем пока-пока. Всем удачи. Всех люблю. Сейчас тоже буду танцевать с вами. Напоследок потанцую. Всем пока. До скорых встреч.